Кстати, он на тут в третьей серии медали отдают свои от Рыжу про Жангу. Плюс прибыл Матит на радиальное поле. У меня сегодня Сережа Дима, здесь раньше сужлубе. Сетями подарили дежавшим прошлым. Labai sunkios varžybos, šiaip pirmoji pusėje daug įtampos, daug nervų, daug su teisėjais, pykčių, visko buvo, bet mes dragūnai mes parodėm charakterį ir dėl to manau laimėjom. Ačiū.